И уже имеющий образование, он знакомится с графом Уваровым. Уваров его пригласил себе на должность егеря. Тюрмера берет на родине отпуск на 3 года, в расчете подзаработать в России и вернуться домой. Но дружба с Уваровым срослась хорошо, и он у Уварова работает 38 лет. Пригласили его егерем, но, будучи лесником по образованию и в душе, он предложил заниматься лесом. Что такое работа лесника? 2 года, естественно, он не руками, он только научный руководитель. 2 года